В вашем случае речь идет об остаточных явлениях воспалительного процесса. В данном случае, я так понял, пневмонии. В практике, клинической практике, такая ситуация носит название постинфекционный кашлевой синдром. Он может сохраняться в течение нескольких недель, носить даже иногда и затяжной характер. Да, в данной ситуации есть смысл в приеме комбинированных фитотерапевтических препаратов, содержащих в своем составе тимьян, плющ, первоцвет. Их мягкое противовоспалительное мукорегулирующее действие будут способствовать торможению воспалительного процесса, обладает противовоспалительным действием, мукорегулирующим действием, способствуя отделению мокроты и будет способствовать полному купированию тех проявлений заболевания, которые вас беспокоят на настоящий момент.